Снег и люди. С приходом зимы коммунальникам прибавилось к лопату. Накольки справляются, они сегодня с капризами на дворе в Бресте высвятляла Мария Тройнич. Работа предприемства «Коммунальника» хопливая территорию у Бреста Бреста. 360 километров такая протяглась дорог, что обслуговая организация. Их это только за асфальтобетонным покрытием. Тогда сюда еще гравейки, припинки, парковки и выйдя от леглости, от Бреста до Витебска. К уборке снегом, это я уверенно скажу, что мы готовы. Конечно, есть свои какие-то определенные трудности, нехватка финансирования, но в целом, конечно, предприятие подготовлено. На сегодняшний день у нас имеется 28 пескачей, 15 тракторов, 5 погрузчиков у нас имеется, 12 самосвалов. Вся эта техника, которая будет задействована только для уборки снега. У армии коммунальника так само больше за 200 дворников, которые уручную пробирают снег там, где с этим не справится техника. А вот с уборкой дворовых территорий замаются местовые жесы. Не особо, конечно, довольны уборкой, можно было бы и получше. Очень хорошо, чисто. Единственное, что где машины ездят, снег получается мокрый и не очень приятно. Пока я прошел по центру, ничего, терпеть можно. Я очень хорошего мнения и высказываю, и говорю, что очень нравится, везде все чисто, везде убирают. Мне нравится, например. Экстремальные умовы для коммунальников, коли узровень опадков превышает 10 сантиметров. Тогда убой со стихии и техника, которая притягивается с инших подприемств. Как расчистить, например, одну в улицу Ленина, потребуется минимум 4 машины одночасово. Участки первой черговости, проездная частка, где ходит громадский транспорт, а так само подъезды до больниц. До речи для урочей травматологов зима так само горячая пора. За опошний тыдень у травматологичной отделения Брестской городской больницы худкой допомоги с травмами отрыманными при падении на леде, 166 человек. Правило, конечно, это повреждение конечности. Человек подскользнулся, подвернул ногу вот повреждение связочного аппарата или переломной болезни. Падает на выпрямленную руку, опять же, вы в плече, либо повреждение костей предплечья. Не удержали ни руки, ни ноги, ударился головой, ушибли на на голове с головного мозга. Расчистить кожный до опошних тротуар и двор амаль немахчима. Тому комфорт и здоровье громадян у их же руках. На этом тыдне синоптики прогнозуют звычайное для снежной надворья морозы и снег. Тому тем, кто живет на водшебе, можно пора на запаситься терпением и инвентаром. Мария Тройнич, Юрий Плинта, Александр Севицкий, областные новины, Брест.